В этом году исполняется 150 лет типографическому делу Якутии. Венцом деятельности типографии стало печатание в 1861 году первого листового материала «Таблица, показывающая количество сбора денег за отпечатывание бумаг, книг и прочих в типографии, учрежденной в Якутском областном правлении». По старанию якутского губернатора Юлия Ивановича Штупендорфа 6 июля 1859 года приказом министра внутренних дел Восточной Сибири было получено разрешение учредить типографию при Якутском областном правлении, которая начала действовать только с 20 августа 1861 года. Проведение межрегиональной выставки ярмарки «Печатный двор Якутии-2011» совпало с юбилейным годом. Данное мероприятие проводится один раз в 2 года с целью пропаганды достижений полиграфистов, обмена опытом и улучшения качества издательского дела. Как отмечают организаторы выставки, с каждым годом число участников увеличивается. Могут заключаться соглашения между издателями и распространителями, это первое. И во-вторых, опыт, это обмен опытом между издательствами. У нас в Якутии более 40 издательств, частных, государственных, корпоративных. Они же будут обмениваться опытом. Все-таки полиграфическая промышленность, издательское дело, они имеют свойство развиваться и идти дальше. Появляется много новых технологий. Поэтому это как бы смотр. Смотр достижений в издательском деле, в первую очередь, и полиграфической деятельности. Если в прошлых годах на мероприятии участвовали только республиканские издания, теперь «Печатный двор» поднялся на межрегиональный уровень и кроме самой выставки включает различные мероприятия. Экспонентами выставки выступили Ассоциация книгоиздателей России, издательско-полиграфический комплекс «Дальпресс», издательские дома республики, информационно-технологические центры, редакции республиканских газет, библиотеки. В этом году жюри выберет лучшие издания по таким номинациям, как научно-популярное периодическое издание, альбом, учебник 21 века, дебют, периодическое издание, книга года и другие. Президиум Общественного благотворительного фонда «Возрождение Тобольска» представил различные книги о культуре народов Сибири. Вот эта чертежная карта Сибири сделана по специальному заказу и выпущена в известной итальянской фирме «Федрикони». Я еще приехал к вам с целью такой, что возможно познакомиться с людьми, чтобы в этой нашей серии, в такой, как уже называют эту серию книг «Тобольск. Вся Сибирь. Альманаха», некой такой, энциклопедии историко-культурной Сибири, сделать книжку, в том числе и по Якутии или по Якутску. Вот. Все мы эти книги делаем, опираясь на местных авторов, литераторов, историков, фотографов, художников там и так далее. Но книги «Альманах» это мы привыкли, что на такой дешевой газетной бумаге печатаются. Мы печатаем в Вероне, в Италии. Очень дорогая бумага, самая дорогая там на Нарзис, Форзет ставится такая Верже. Ну и книга как произведение искусства делается. И все это раздаривается библиотекам Сибири. И за последние только 8 лет мы передали своих книг, которые сами напечатали, на сумму более 100 миллионов рублей по библиотекам, начиная от Петропавловска-Камчатского, от Камчатки до Урала, и крупнейшим русским российским культурным центрам. Эрмитаж, Географическое общество, российское, русский музей, историческая библиотека, крупнейшие библиотеки страны. Все это передается в дар. Несмотря на то, что книги наши очень дорогие, я вот вам привез тоже в дар в вашей библиотеке, всю эту выставку, я передаю в дар вашей республиканской библиотеке. И в том числе вот уникальное издание, которое мы сделали несколько лет назад, и тиража уже практически не осталось, это первая карта Сибири, первый русский географический атлас, но самое главное, это вот для нас, сибиряков, в том числе и для вас, это первые карты острогов первых Сибири. Это выполнил наш Семен Ульянович Ремезов, Тоболяк, в 1701 году, после чего атлас уехал из Тобольска государю Петру Первому.
Представленные на выставке книги, газеты, журналы вызывают большой интерес у посетителей. Сегодняшнее якутское издательство воплощает в себе оригинальность замысла, образцовую редакционную работу, качественное художественное оформление и достойное полиграфическое исполнение. С развитием интернета люди предпочитают читать газеты и книги в электронном виде. Не секрет, что, несмотря на оперативную информацию, читательская аудитория до конца не получает основного богатства – родного языка. Чтение газет – это совершенно иная вещь, чем сидеть и нажимать мышкой и видеть на мониторе какие-то тексты. И поэтому мне кажется, что печатные издания все-таки сохранятся. И я надеюсь, что национальные газеты всегда будут читаемы и всегда будут иметь своих читателей. Члены торгово-промышленной палаты Якутии приняли активное участие в выставке ярмарки. Общество с ограниченной ответственностью Копиртехсервис участвует на выставке как поставщик оборудования. Данное общество на протяжении 15 лет успешно занимается продажей копировально-множительной техники, оборудования для оперативной полиграфии, компьютерной техники, сервисное обслуживание оборудования известных зарубежных и российских производителей. На церемонии открытия выставки «Печатный двор Якутии-2011» состоялась презентация открытого акционерного общества «Медиахолдинг Якутия». Это крупнейшая полиграфия в республике в этом году отмечает 150-летие деятельности типографского отдела Якутии. Сегодня Медиахолдинг выпускает 4-ю часть всей полиграфической продукции в республике. Медиахолдинг Якутия – современный полиграфический комплекс с высокопроизводительным оборудованием, квалифицированным и опытным персоналом и широкими производственными возможностями. Выполняет полный комплекс издательских услуг от подготовки материалов для книги до ее изготовления, включая переплет, создание обложки книги и присвоение номера. Современное оборудование, которое постоянно обновляется, обеспечивает высокое качество работ, а ценовая политика типографии позволяет достойно конкурировать на полиграфическом рынке. Типография Медиахолдинга Якутия – надежный поставщик полиграфических услуг. Собственное производство, основой которого является высококачественная офсетная печать и большой парк машин, позволяет производить очень широкий спектр полиграфической продукции. Сейчас вопрос идет о чем? Чтобы поддержать этот уровень, может быть, даже не столько количественно, сколько качественно. А здесь очень много факторов. Вот почему мы приобретаем новую технику? Потому что, допустим, допечатная подготовка CTP такого формата, который у нас, единственная в республике. А это качество, особенно для профессионалов, сразу на глаз видно. В газете, в журнале, еще в чем-то. Вот. Во-первых, качество. Во-вторых, ценовая политика. Вот тоже не секрет, что сейчас в городе у нас цены, может быть, даже ниже. Ну, не может быть, а ниже, чем у наших конкурентов. Якутская полиграфия отмечает свое 150-летие. Несмотря на то, что праздничная дата намечена на август, мероприятия, приуроченные к юбилею полиграфии, уже начались. В день солнцестояния, 22 июня, Медиахолдинг Якутия чествовала своих ветеранов-полиграфистов в 4-часовой поездке по реке Лена на комфортабельном теплоходе «Демьян Бедный». Для ветеранов, посвятивших свою жизнь полиграфическому делу, была устроена праздничная программа. Параллельно с ней в кают-компании проходил круглый стол. Модератором выступил генеральный директор открытого акционерного общества «Медиахолдинг Якутия» Олег Емельянов. С самого начала он заявил, что круглый стол будет проходить в неформальной обстановке, тем самым расположив собравшихся на душевный разговор о якутской полиграфии. В круглом столе приняли участие представители Департамента печати, Торгово-промышленной палаты Якутии и постоянные клиенты Медиахолдинга Якутии. Это были не только газетчики, но и авторы книг. Так, бывший генеральный директор республиканской общепоэтической газеты Якутии Владимир Федоров, который теперь издает литературную газету «Литера», отметил, что сейчас качество выпускаемой продукции Медиахолдинга Якутия заметно улучшилось и не уступает типографиям центральных городов. Сегодня, наверное, сложился там хороший работоспособный коллектив, но я вижу, что качество печати тоже у них повышается. Я там
публикуюсь не только как журналист, но там выходят и мои книги периодически. И вот, например, у меня вышла книга, мой роман вышел «Сезон зверя» буквально там несколько месяцев назад. И я вот только что был в Москве, и когда я был в Москве, мне было книгу эту не стыдно дарить московским писателям. Наоборот, они говорили, как хорошо она напечатана, где? Я говорю, что она напечатана в Якутске. Еженедельно типография медиахолдинга «Якутия» издает 10-тысячные тиражи газет. Но вот с книгоизданием совершенно другая история. В среднем тиражность якутских книг составляет около 300 экземпляров. Хотя на круглом столе прозвучала информация, что медиахолдинг ведет переговоры на издание книги миллионным тиражом, подробности генеральный директор пока держит в секрете. Строго вот это понятие «круглый стол», которых я за 30-летнюю журналистскую практику проводил немало, наверное, выхлоп не такой, как у обычного круглого стола, что это обязательно публикации, обязательно четко расставленные акценты и мнения. Но то, что звучало, может быть, даже ни на одном круглом столе не прозвучит, потому что у нас была неформальная, не запротоколированная атмосфера. Мы и шутили, и смеялись, и что-то озвучили. Может быть, даже то, что сегодня не имеет ответов, но эти ответы найдутся в будущем. По крайней мере, некоторые пунктиры развития, в каком направлении и за счет чего были намечены. Это замечательно. А больше всего замечательно то, что мы могли посмотреть друг другу в глаза, хотя бы просто улыбнуться, понять, что мы, наверное, одной крови, как говорил Маугли. Если выносить лозунг сегодняшней встречи, банальное слово «дружба», да, но оно очень доброе и какое-то правильное. Жизнь же как будто как жернова какие-то крутят, да. Некоторые люди ушли из коллектива, пусть до меня там по разным обстоятельствам. Может быть, где-то конфликт был или еще что-то. Даже не по их вине, может быть, по вине администрации. А сегодня они собрались вместе, как будто бы ничего не было. Как будто бы мы все равно все сегодня вместе работаем, мы одна команда. Вот это ощущение, потому что если мы не будем ценить то, что уже наработано, у нас просто не будет будущего. Несмотря на то, что в нашей жизни появляется усовершенствованная техника, созданная специально для упрощения получения газетной и книжной информации, ни одно оборудование не сможет доставить нам ту бурю эмоций, ощущений и аромат, который получаешь при чтении свеженькой книги. В рамках выставки состоялась 5-я научно-практическая конференция «Пути развития и повышения конкурентоспособности книгоиздания в регионах Российской Федерации». Отметим, что ежегодные конференции по региональному книгоизданию проводятся Ассоциацией книгоиздателей 5-й год. При этом города проведения встреч меняются. Участники конференции обсудили проблемы взаимодействия местных издательств с книжной торговлей и библиотеками, касались вопросов статистического и библиографического учета издательской продукции. Как отметил на конференции Олег Филимонов, вице-президент Ассоциации книгоиздателей России, в стране наблюдается сокращение суммарного тиража и падение продаж. По данным проведенного социологического опроса, более 40% населения России читают книги редко, а 35% не читают их вообще. Развитие книгоиздания в России идет однобоко. Большинство книг выходит в Москве и в Санкт-Петербурге. А наша задача состоит в том, чтобы, я имею в виду Ассоциации книгоиздателей России, состоит в том, чтобы все субъекты федерации и все народы, главные, которые представлены сегодня, которые представляют собой единый народ России, чтобы все они получили возможность выпускать книжки на своем языке, знакомить, во-первых, свой собственный народ с культурой, с историей, и, во-вторых, чтобы это было такое международное общение, чтобы мы больше узнавали о жизни других народов и тем самым укрепляли наше сотрудничество общее.
Проведение таких мероприятий популяризует лучший опыт, сохраняет и развивает издательскую культуру. Якутия – республика большого издательского потенциала. Многолетний опыт публикации на якутском и русском языках произведений классиков национальной литературы, развитие газетного дела являются одним из главных направлений в сохранении родного языка и культуры. И следует помнить, что культура человека прежде всего зависит от него самого.